старт на полторашку. Девчонки первый забег. Ну, наверное, один будет забег. Девочки и мальчики. Не знаю, тут записи проведу или нет. На полную катушку. Приятно вспомнить. Действительно, вот, отличаются. Я-то так знаю, как... Люди, о чем говорят, особенно которые, достигшие вот высоких результатов в спорте, вот они отличаются от общей остальной массы народа, так сказать. Но они целеустремленные, такие, эмоциональные, и это всегда заряжены на жизнь, на эмоции. У меня же есть еще видео, я обов'язково как-то подниму его. Оно на Ютубе в открытом пространстве, когда... Войтенко Вячеслав с Ноной, с женой. Нона есть также, дай Бог, жизни и здоровья. Приходили к нам, приносили гостинцы. Гостинцы нам с папой. И я снял видео просто, да. Так Вячеслав даже пробежался. Ну, не вокруг дома, а около дома так. Класс. Так интересно. Такой человек вот заводной просто. Жизни, именно жизни. И все же инфаркт, вот свалил инфаркт, представляете? Мой папа под инсультом пострадал, от инсульта, а тут инфаркт. Вот эти две страшные болезни, прямо не хочется. Вот, вот. Но за 80 лет у кого. и это валят и спортсменов, и не спортсменов, поэтому тут, тут тоже. Так, вижу комментарии, так я стараюсь читать, но сложно здесь. Э -э Жумадилов Валерий, зараз з ветеранев, рекордсмен. На какой дистанции и какое время тогда говорите, Михаила, и... Из какого места, Вин? Из якого места, так чтобы было тоже понятно, что я так и не слышал. Но на сестра, Вячеслава? Да, но тут, может, где-то и я тоже ошибаюсь, поэтому я... Возможно и так. Я думал супруга. Это нет. Так, пока сделаю паузу на девчонку. Так, это лидеры у нас. Девчонки, полторашка. Проследим, просмотрим еще так как. Дальше. И на третьей позиции вот на клетках так финишных. Четвертая позиция. Ну, тут бы я еще посредовался, да, Михаил? <laughs> я думаю, сильно бы не уступил. Но, учитывая 15 лет возраст, так, девчат, тоже. Так, это уже финиш, да, получается? Сейчас уже. Повторяю. И юнаки следующие. Катя. Интересно, кто же из девчонок все-таки? Кто кого? О, заруба. А -а -а -а. Давай, Катюша. Близкое мне имя. Катя тоже так же. Как и все женские имена. Фотофиниш вид горишка. Ну кто выиграл? Катя, не Катя? Заруба, да, действительно такой финиш. Ну, девчонки уже друг друга будут знать, уже и познакомились заодно. Так, а там еще хоккей на траве готовится игра. У нас тут полный фарш. И финиш участницы еще. Настя. Настя, это Настя. Одна, понятно, что Настя. Так, ну и еще и финиш участниц. Вот. Диана. Ну и пройтись, пройтись еще. Не останавливаться. Молодцы. Так, еще. А, еще есть участница, но уже ладно, продолжим потом. Пока.